Друзья, всем привет! Ну что, посмотрим, что у нас получилось. Входим на террасу. Ну и вот он, наш красавчик. Камин открытого типа. За основной кирпич был взят Танштайн Бенесиано. Точеные элементы пополам. Часть это ручная работа. Вторая часть это фасонные кирпичи от компании Art Brick. Сейчас я их покажу поближе. Вот такие интересные. Теперь беседка, не беседка, терраса обрела законченный вид. Как мы называем, это младший брат теперь. Это старший. До этого мы ложили мангал. Вот такая зона барбекю. Здесь некоторые коррективы были. Добавили полки. Здесь у нас изначально была ниша под холодильник. Здесь чуть переиграли. Добавили полки здесь, на стене. Общий вид через камеру не могу передать. Теперь у нас на расстоянии 4 метров 2 очага, камин и мангал. Еще разочек.